из колбасы. Концертмейстер избил бандуриста. Полиция собрала урожай конопли. В депутата бросили петухом. Это новости из пальца. Региональная журналистика, которую мы... Депутата бросили петухом. палец, вот новости, поехали. Черкащанин поколупав пальцем свежий асфальт на героев Днепра. Зокрема, черкасец показывает, что асфальт можно колупаты пальцем. К Когда фейсбук-эксперт стал проверять асфальт, он, собственно, поступил по старинке. Просто паль пальцем ковырнул. Не, а. вообще, вообще странно, что как бы, пальцем его отковырять можно, как кто-то колесом не отковырял. Но если ну, он мягкий... Это же помнишь новость о том, что в Запорожье самолет на взлетной полосе застрял в бетоне? І так и никуда не смог улететь. Пыво на халяву у луцькому магазині, чоловік бахнув дві пляшки і не заплатив. Ну я так постоянно роблю. <годно> что за новость? За словами очевидців, чоловік близько 25 років був нетверезий і ймовірно, обкурений. М -м -м, да? Где профы? То есть, видишь, как только человек какую-то глупость совершил, это сразу хотят списать. Может, он родился таким. Может, его так родители воспитали: что сынок, запомни: в жизни одну вещь: врываешься в магазин, Две бахнул, и не платишь. Ну, да. Букет из колбасы и плюшевых мишек. Кременчужанки поражают креативом. Вот, например, можно вот так, такой букет. Это плюшевые мишки не где, в колбасе? Нет, это букет из пива. То есть э, это история о том, что букет можно сделать из чего угодно. Э, из колбасы, из детских игрушек, из пиваса. То есть по большому счету можно сделать все из всего, понимаешь? Ну, то есть новости из пальца. Асфальт из пальца. Асфальт из пальца. Букет, можно букет, делать букет, из, из пива, гироскутеры из спиннеров, <свяк> вейпы <свяк> вейп из одуванчиков. Ну, то есть. Слушай, но я тебе так хочу сказать. Букеты бывают и похуже. А <свяк> <свяк> да. Тут еще, знаешь, надо сказать, что ну, то есть, по сути это все вот стремится к одному, к одному какому-то общему знаменателю, букеты из денег. То есть вот это универсальный подарок, букет из денег, его можно подарить кому хочешь, ребенку, мужчине, лечащему врачу, народному депутату, его можно обменять на какую-нибудь справку. Очень крутая новость. У Полтавскому музычному училище концертмейстер побывка коревника бандуристов через сменшение зарплаты. Это такой versus battle, знаешь, в Полтавском музычном училище. Да, недолго были лучшими друзьями, они играли одни фуги баха на двоих но в какой-то момент что-то между ними, между ними пробежала какая-нибудь альтистка. Между, потом... ними, между ними лед. Просто. между ними растаял лед, а потом еще и зарплату урезали, ну и понеслось. Он вот это, я просто боюсь подумать, что он этой дудкой сделал бандуристу. У народного депутата Каплина под будивлою суду кинули пивным. Это такой Angry Birds по-украински, знаешь. Про инцидент написал в Facebook депутат радикальной партии Игорь Мосичук. Сам нардеп від БПП Каплін сховався за спинами Беркутів і Кавказької тітушні. Сховався і мовчав, як німий. Довелося кинути йому на голову клітку з півнем, яку хтось притягнув під суд. Є интересная подробність, що на клітці з петухом було написано Ляшко. І її принесли депутати від БПП. Кстати, интересно, что за три дня до этого события, на этой же неделе, Масейчук плюнув в лицо Капліну. То есть он его сначала плюнул в лицо, через три дня он бросил в него клеткой с петухом. То есть, что, что будет дальше? Я думаю, что, короче, дальше он его укусит за, за мандат просто. Или лишит неприкосновенности в кулуарах. Главный военный прокурор Украины рассказал, за что херсонская жена называет его пледиком. Хотя на самом деле я этот заголовок прочитал дважды, пока понял, как именно называла. Жена главного военного прокурора <как> Ледиком меня называют потому, что я Прихожу и прячусь дома Я настолько выжатым приезжаю с работы Что ни ничего не хочу Это большой бич для семьи Но он есть Просто невозможно быть большим бичом для страны И Маленький... не быть большим бичом <как> у себя <как> <как> в семье Либо ты бич, <как> либо ты не бич Атос, <как> а, а Портос, Арамис и Матиос <laughs> таксист из Скадовска поступил честно. <laughs> Все? Он... <laughs> Поступайте как таксист из Скадовска. <laughs> таксист из Скадовска поразил курортника в честности. Он вернул курортникам забытые в машине телефоны. Прямо а, в лю сердце. Людей это настолько поразило, что вот они, до, они до, я думаю, они даже на море не пошли, потому что ну, никак, вряд ли переживания могут быть так, сильнее. А зачем им на море? Такси море называется. Они уже покатались. Они в море были, как бы. Еще и... Они... Да. Да. <laughs> Мы тебе встроили море в море, чтобы ты мог быть на море, когда ты на море. Я думаю, что этого таксиста надо в мэры, собственно, Скадовска. Может быть, у него даже сдача сотки есть. В супермаркетах ивано Франкивска замесь икры продают квасолю. Мешканка ивано Франкивска пометила дивную икру у одного из местных супермаркетов. Дивную <laughs> В баночке с эмблемой укра трески была запакована червона квасоля. Вот такая вот икра осетра. Я, я думаю, что просто это был осетр Веган, поэтому он на металл а не икры. Бит, наверное, тебе понравится. Полиция забрала урожай Конопель. Зибрани доказы направлены на экспертное дослідження. Я же фермер, я же по урожаям собранный урожай отправили экспертам, мы попытались связаться с экспертами, но они... Но было поздно. Но они кушают. Но они едят сырые пельмени у морозильника и не могут ответить на телефонный звонок. Вообще, эксперты, ну, эксперты были либо поза зону, либо уже в зоне. Чего ты взял? Чего ты думаешь, что они именно курили? Может, они какие-то носки делали? Ну, типа... И как это они в суде объяснят потом, за что посадили этих людей? За наскі. В принципі, і так себе так... сильно напряга... не напрягаються объяснять, за що людей сажають. Доказательством їх являются є вот прекрасні прекрасные носки 45-го розміру. Будьте уважні, у місті з'явилися дивні люди. Це трилер, просто а не новость. Цю історію нам розповіла гадячанка. У вівторок, близько 16-ї години, в її квартиру на п'ятиповерховому будинку постукали, власниця відкрила. Перед нею стояла жінка середнього віку, охайно одягнена. Якою мовою спілкуєтесь? Запитує жінка українською, а вам навіщо? Відповіла а дивна гостя сказала, що проводить опитування, але анкети про собі не мала, і відповіді на опитування ніде не фіксувала. Коли гадячанка почала її розпитувати і попросила показати документи, та ткнула їй у очі релігійний журнал Пробудись який виглядав досить недоречно у, ці, у цій ситуації. Я думаю, що це розумієш, у свідетелі Єгови, просто нова опція Они, ну, раніше дзвонили в двері і спрашували, вірите ли ви. в Господа нашего Иисуса Христа. А теперь они для начала спрашивают, ну, то есть как любой там свежеустановленный софт, например, они спрашивают, то есть на каком языке вам удобнее, да, то есть выберите язык, выбираешь такой украинский, дальше она говорит, там, а если вы верите в Бога, там, нажмите мне на нас, например, Нет, ты когда читал новость, мне показалось, что рядом со мной сидит Константин Стогни. Ну, собственно, у меня была эта последняя новость на сегодня, поэтому вместе с Евайлой люди, а... Новости из пальца на этом исчезают. Вот. Читайте книги, не, не верьте новостям, любите родителей. И нас. И нас. И не разговаривайте во время еды. До зустричи. Лайк, шер, репост, камшот. Лайк, шер, репост, камшот. И начинает звучать бит. Лайк, шер, репост, камшот. Камшот, да. Камшот Ахиджакович. У меня одну с двойным сыром. Камшот Камазов. Камаз Камшотов. У меня одну с двойным сыром. Мне, мне, можно на, на, баре подходишь, мне пару шотов и пару камшотов. Пар... А, не, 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 а, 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 знаешь, как девушки подходят на бар? Мне пару шотов и пару ашотов.